живущий под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего покоится. Говорит Господу: прибежище мое, щит мой, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит меня от сети ловца, от гибельной язвы. Перьями своими осенит меня, и под крыльями его я буду в безопасности. Щит и ограждение истина его. Не убоюсь ужаса в ночи, стрелы, летящей днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие в полдень. Падут подле меня тысячи и десятки тысяч одесною, но ко мне не приблизятся. Только смотреть буду глазами своими и видеть возмездие нечестивым. Ибо я сказал: Господь, упование мое, Всевышнего избрал я прибежищем своим. Не приключится мне зло, и язва не приблизится к жилищу моему, ибо ангелом своим заповедал обо мне охранять на всех путях моих. На руках понесут, да не приткнусь а камень ногой моей. На аспида и василиска наступлю, попирать буду льва и дракона. За то, что я возлюбил тебя, Господь, ты меня избавишь, защитишь, потому что я познал имя твое. Воззову к тебе, и ты меня услышишь. Ты со мной в скорби, избавишь меня, прославишь меня долготой дней, насытишь меня и явишь мне спасение свое. Благодарю, Господь.